Валерий Брюсов «С кометы», читает Павел Беседин. Помнишь эту пурпурную ночь? Серебрилась на небе земля, и луна, ее старшая дочь, были явственно видны во мгле океаны на светлой земле, цепи гор и леса, и поля. И в тоске мы мечтали с тобой, есть ли там и мечта, и любовь. Этот мир серебристо-немой ночь за ночью осветит, потом будет гаснуть, на небе начнем, и одни мы останемся вновь. Много есть у пурпурных небес. О, мой друг, о, моя красота, и загадок, и тайн, и чудес. Много мимо проходит миров, но напрасны вопросы веков. Есть ли там и любовь, и мечта?